Рассказики-алмазики. Мышонок в амбаре. На пшеничном поле жила семья крохотных полевых мышек. Летом пшеницы было много, и каждый раз за столом папа-мышь и мама-мышка брали мышат за лапки и благодарили Господа за вкусные зернышки. Спасибо, Господь, за эту пшеницу и за то, что ты заботишься о нас. Пришла осень. Фермер убрал пшеницу, и поле стало пустым. Упавшие зерна раздул ветер, и поклевали птицы. Настали голодные дни, когда папа-мышь мог принести домой только 2-3 зернышка. Но мышки все равно благодарили Господа. Спасибо, Господь! Пищали мышки, склонив маленькие головки. За то, что ты заботишься о нас и послал нам эти зернышки. Мы очень любим тебя и всегда будем любить. Маленькие мышата становились слабые и грустные, потому что часто были голодные. Однажды утром папа-мышь позвал старшего мышонка. Пойдем, сынок, поищем лучшее место для нашей семьи, где мы не будем голодать. А разве есть такое место, папочка? Вокруг нас только пустые серые поля. Мы доверимся Господу, малыш. Он позаботится о нас. Целый день папа-мышь и мышонок шли по мокрому полю. Был поздний вечер, когда они увидели огромный амбар. Господь благословил нас, сынок! Это фермерский амбар! Здесь мы найдем много зерен! Папа, мышь и мышонок вбежали в сухой и теплый амбар. Никогда еще мышонок не видел столько пшеницы. Он встал на задние лапки, задрал маленькую головку, но все равно не видел вершину пшеничной горы. Знаешь, папочка, я лучше буду есть по одному зернышку в день. А то эта гора может кончиться, и мы опять будем голодать. Ты глупенький мышонок! Ты так говоришь, потому что долго был голодным. Не беспокойся, посмотри, какое благословение дал нам Господь. Ешь сколько хочешь. Эти зернышки не могут закончиться, даже если вся наша семья будет кушать эту гору всю жизнь. На следующий день папа-мышь привел в амбар маму-мышку и остальных мышат. Вся семья взялась за лапки и склонила головки. Спасибо, дорогой Господь! Ты знал нашу нужду и позаботился о том, чтобы у нас было много еды на время долгой и холодной зимы. Мы всегда будем тебе благодарны за то, что в этом огромном мире
ты заботишься и так сильно любишь нас, крохотных полевых мышек. На тебе зима, будешь сытым ты всегда, ведь пшеница в Божьем царстве не убудет никогда. Ля-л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 я. Это Божье зерно, брать ты не стесняйся, словом Господа Христа смело наполняйся. Страшно тебе.